Доброе утро. Продолжаем прямой эфир нашей программы. И после прогноза погоды встречаем в нашей студии гостей. Здравствуйте. Говорим мы Ольге Алексеевой, сомнологу, главному врачу университетской клиники Красноярского государственного медицинского университета. Доброе утро. Доброе утро. Будем сегодня говорить о такой проблеме, как храп. В 30% случаев он сопровождается частыми остановками дыхания во сне. И это может быть, как мы понимаем, проявлением какого-то серьезного заболевания и даже сократить продолжительность жизни. Действительно так? Верно. Откуда же он появляется, этот храп, а? Ну, прежде всего, что такое храп? Это звуковой феномен, который возникает в результате вибрации верхних дыхательных путей. Однако храп может быть проявлением такого серьезного заболевания, как синдром обструктивного апноэ сна, когда храп прерывается остановками дыхания во сне. И именно эти остановки дыхания видят близкие. То есть пациент, шумное дыхание с храпом, прерывается, да, совершенно верно, замер, остановка дыхания на несколько секунд и даже до минут. Затем возобновляется опять же шумное дыхание А с как это храпом. для головы у нас? Это очень серьезно для головы, да. Так как снижение уровня кислорода крови во время остановки дыхания во сне приводит к тому, что сон становится фрагментированным, неосвежающим, неэффективным. И новое утро не такое уж и доброе, потому что пациент просто не высыпается и чувствует себя разбитым, снижается работоспособность, увеличивается утомляемость. Слушайте, ну вот у некоторых, у кого храп, я знаю, например, используют даже специальные устройства, да, с подачей кислорода, или что, или как-то они называются, да, чтобы насыщать свой организм вот той недостачей, которая во сне происходит. Совершенно верно. Это называется метод СИПАП-терапии, то есть метод постоянного положительного давления в дыхательных путях, создаваемый аппаратом. Но для того, чтобы оценить, насколько требуется пациенту, необходимо прежде всего уточнить первое, причину храпа, а также и степень, если нет остановки дыхания во сне. Как часто они возникают, их продолжительность, да, и как Вот, снижает кислород. про себя расскажу. У меня, есть такой грешок, да, храплю, да, значит, мало, но редко. Мало и редко. Это ты так думаешь? Не-не-не, Может быть, мало, если бы мы сейчас мало и спросили? редко. Была проведена диагностика с перегородками, со всякими делами, с аденоидами, что там еще есть. Все нормально. От чего это может быть? Более детально нужно проработать этот вопрос? Да, как храп, так и синдром апноэ сна – это многофакторное заболевание, в основе которого лежит прежде всего то, что выясняли лично у вас. Это патология верхних дыхательных путей, то есть искривление перегородки, гипертрофия небных и глоточной миндалины. Это самое такое показательное, да? Затем такие заболевания, как эндокринные, гипотиреоз, акромегалия, когда язык увеличивается в размерах. А вот знаете, какой у меня сейчас возник избыточный вопрос? вес. А если человек живет один и некому ему подсказать, что по ночам он храпит и периодически не дышит? Есть ли какие-то в течение Психологи дня говорят, что показатели? нужно жить обязательно с кем-то, хотя бы с котом, который... Кот тебе тоже не придет и не промяукает. Эй! Да, есть ли в течение дня какие-то вот симптомы, на которые стоит обратить внимание? Да, то есть прежде всего, если сон неэффективный и прерывается остановками дыхания, утром чувствуем себя разбитыми, то есть пробуждаемся и не выспались, первое. Второе, дневная сонливость преследует в течение дня, то есть вплоть до засыпания за рулем, и на собраниях, и даже на совещаниях, это которые... кислорода, не хватает, получается. Совершенно Вот верно. Медведеву, нашему премьер-министру, не хватает кислорода, когда он засыпает. Да. Ему диагностику мы, к сожалению, не проводили. И не провели. Каким осложнениям могут привести вот это самое апноэ сна? Какие самые такие вот распространенные? При синдроме апноэ сна увеличивается риск развития инсульта, инфаркта в 5-7 раз. Так как у пациентов регистрируется повышение цифр артериального давления, нарушение ритма сердца. Мало того, синдром апноэ сна – это риск развития внезапной смерти во сне, особенно у мужчин в алкогольном опьянении, например.
Мгм. Как можно поставить такой диагноз? Это прийти нужно в клинику, соответственно? Только так сам же себе не поставишь? Ну, тем не менее, пациенты приходят чаще всего с родственниками, близкими, Ну да. которые замечают, да, что есть остановки Я не дыхания могу во больше сне. спать, он спит, а я не высыпаюсь, да? Да, совершенно верно. И, естественно, мы уже подтверждаем инструментальные методы диагностики, такие как, например, респираторный мониторинг, который проводится как в клинике, так и на дому. Он уточняет, сколько остановок дыхания, а порой их И как? 500-600 за ночь. То есть дыхание прерывается и суммарно отсутствует в течение 2-3 часов. И Если- как снижается уровень кислорода. Если у вас или у ваших близких есть такая проблема, то, конечно, лучше всего обратиться к специалисту. Ольга Владимировна, расскажите, где вас найти? Университетская клиника расположена по адресу Карла Маркса, 124. Карла Маркса, 124. И там можно спросить, как попасть к Ольге Владимировне Алексеевой. Да. А дальше уже все пойдет своим путем. Знаете, что есть такой врач, название которому сомнолог, правда же, специалист по сну. Можно даже так сказать. Спасибо вам большое. Продолжаем прямой эфир нашей программы. Всем доброго утра.